Всім привіт, друзі! Ви на каналі Астролюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. Сьогодні на зв'язку зі мною астролог Влад Рос. Влад, Я вас вітаю і одразу хочу з вами поговорити про найнагальніші теми, які стосуються зокрема Донеччини і гарячих новин звідти. Бо ж ми знаємо, що окупанти просунулися в притул до Трецька. Там триває евакуація населення. Че будет оккупированной цей населенный пункт и россиянами и чем же поддаться себе оккупации сбоку террористи в Нью-Йорк-Тапокровск. К сожалению, был мой не очень благоприятный прогноз на моем канале Владрос есть такой канал в Ютубе кто еще не подписался подписываться я я говорил что Торецк, скорее всего, в августе мы можем сдать. Но, вот видите, прогноз как бы, начинает сбываться. А ужасающе я видел ситуацию изначально в Нью-Йорке еще месяц назад. Главный говорил, что вот такая вот ситуация может быть. Но я говорю, что мы будем, будем в часовом яре очень таким конкретно держаться. А также мы будем очень э, ситуативно, очень жестко себя, э, держаться по-кровски. Потому что Покровск ⁇ это та стратегическая зона, если ее возьмут московиты, то мы можем посыпаться, весь наш фронт может. Поэтому все силы сюда предприняты, но и сейчас, конечно же, главная наша задача ⁇ это взять Курск, дорогие друзья. Так, так. Взять атомную станцию, дорогие друзья. И тогда это все войска, которые сосредоточены на главной стратегической зоне, это Покровск. Понимаете, если Покровск они берут, они выигрывают эту войну, ну, по крайней мере, я имею в виду эту осеннюю кампанию, да, где они имеют простор выйти там до Павлограда, под на Днепропетровскую область. А сейчас мы просто составляем перебрасывать войска в Курском направлении. Ну и, дорогие друзья, я всегда говорил, что надо обмениваться областями. Міняємо Курську, білоруську область uh -huh. на Крим і Танецькі Донецькі агломірацію Херсон і знач Запорізь. область. Да. Непоганий так. непоганий план. Мені він також подобається, аби ж ми це змогли зробити, як завжди віримо в наші збройні сили України. Донатимо на перемогу і будемо сподіватися на ще більше гарячих новин власне з того самого. Курску и Белгородской Народной Республики, как то говорить. должны понимать одно: это это не фейк, это не то, что мы раньше там куда-то, там РДК куда-то uh -huh. пропадалось. У нас перед нами сейчас стоит задача взять, значит, это Курск, административную, значит, столицу административной области, а также взять Курчатов, да и АЭС а потом ее обменять на запорожскую. АЭС. То есть мы будем все менять. АС на АС. Область Курскую на запорожскую область. Да? То есть потом мы еще можем Белгород войти, там, взять Белгород, обменять на Крым. То есть ну, очень все интересно, прозрачно становится. Ну и самое главное, что главные боевые задачи и цели у нас начинают разворачиваться с августа месяца. Но главное ожидать и в октябре месяца. В октябре месяце, дорогие друзья, еще раз повторяю, не будет Крымского моста и не будет Крыма. Они не смогут его контролировать. Он будет полностью осажденной крепостью. И то это... есть они там будут находиться, короче, а мы mm -hmm. со всех сторон будем отстреливать. Ну, э, вот. в такие ситуации это они недолго там будут находиться. Да, дорогие друзья, и самое главное, что мы сделали очень такую большую благоприятственную ситуацию. Как говорили, пускай Путин не потеряет лица, а двойник Путина тем более. Мы сказали, ладно, мы не уничтожим двойника Владимира Путина в Петербурге. Да? То есть, когда Ллойду Остину позвонил белоусов, ни в коем случае нельзя уничтожать Путина или двойника Путина. Но мы говорим, ну ладно, но за это вы тогда и в 16-й к нам прилетите. Да? Вот заметите, как одновременно. Согласованность была какая? Угу. В тот самый момент, когда мы не уничтожили двойника Путина, в тот самый момент у нас появились F-16. Да, То есть договор конкретный, да, мы не убиваем чувака, но мы можем его убить немножко позже, дорогие друзья. Вместе со всеми этими инвалидами, которые находятся при власти Российской Федерации. Они еще до сих пор не поняли, что они проиграли эту войну. Мы эту войну выиграли, мы эту войну выигрываем. И вы увидите в ближайшее время очень интересные факты, да, дорогие друзья. А у нас уже подготовлены э, ракеты, они называются Нептун, они будут бить по Москве, угу. по, российской федер... это, по Рублевке, Российской Федерации, это понятно, да, я тут вот уничижительно про нее говорю, они будут уничтожать все и вся. И сентябрь-октябрь месяц будут неожиданные просто очаровательные, я бы так сказал, умопомрачительные результаты, когда наши Нептуны будут разбивать все в хлам абсолютно, да, дорогие друзья. нам запрещают пользоваться их а, а, атакарсами, стробшведами. Смотрите, какая история. мы могли вот уничтожить там примерно 20 самолетов российской федерации, да. нам просто запретила Америка это делать. Да. Ну слушайте, с кем мы имеем дело? Но вы же заметили, когда мы вошли в Курскую область, дорогие друзья, в тот самый момент, когда я уже об этом таллычив, в том числе и на этом канале, что нам мешал Джейк Соливан. Угу. Когда мы узнали о том, что Джейк Салливан сливается. Видите, у него фамилия даже сливается. Соливан сливается. То есть все сказали, что Джейк Салливан до 20 января и мы пошли в Курскую область. Как вы думаете? Вам вопрос, дорогие друзья, можете там написать в комментариях, потому что чем вы больше пишете, тем мы больше с вами общаемся, ставите лайки, это просто замечательно. И вот сам Соливан сливается, и мы пошли в контратаку, когда мы узнали, что все, он закончился вместе с Джо Байденом. Понимаете, я считаю, как говорят, как говорил там Киселев, значит, совпадение вряд ли. Так, а співпадіння не в як как-то кажутся, абсолютно точно, подтримывая слова Влада про... Наша главная задача сейчас взять Курск. Дорогие друзья, если мы войдем... Вот все говорили, как война может закончиться в пользу Украины. Вот я вам сейчас серьезно говорю, взять Курск. Возьмем Курск. Вторая мировая война чем закончилась? Фактически, чем она разрешилась и разродилась потом, после Курской дуги. Вот точно такую же дугу нам надо сделать против Москвы и Российской Федерации. Я, я даже скажу грубо, Российской Федерации ну, задолбала нас. Це точно будемо сподіватися, що у наших хлопців та дівчат все вийде, і звісно, що їх підтримувати. Ми з вами проговорили про Нью-Йорк, Покровськ та Торецьк. Ще хочу запитати за слов'янськ, що буде з цим містом, чи зможемо ми його втримати? Смотрите, яка ситуація, пока находіся у власті Джейк Саліван. Ксаті адмін э, оркав на орків, Я так уже конкретно. Вам mm -hmm. подавлю, то... советских жителей на советских, либо россиян на россиян. Знаете, умудриться в 21 веке произошел обмен россиян на россиян. Ну это бред сумасшедшего, ну, кто бы подумал. -то. И как вы думаете, кто на аэродроме встречал Гершковица, ну там еще было пару граждан Америки, кроме Джо Байдена, да, то есть президент Америки, Камалы Харрис, вице-президентом и Президентом Америки. Видите, я уже даже не стесняюсь так говорить. А, и э, третий человек это был Джейк Салливан, дорогие друзья. Это он все организовал. Понимаете, он сидит уже давным-давно на бабках Кремля. Кто не знает, я, я имею полное право вам раскрыть. Вам все замалчивают, ничего вам не говорят. Там. Почему нам не дают оружие, не дают возможность бить по, по, по штатам, по, по Российской Федерации. Вот этот тварь Джейк Саливан закончился, поэтому мы вошли в, Крымскую, в Курскую область, понимаете, в чем дело. И вот, вот такая вот ситуация сейчас будет граничить конкретно. У Украины развязаны теперь руки, мы можем делать все, что мы хотим. Мы теперь можем долбить куда мы хотим, долбить это рублевка, прежде всего. И мы можем идти в атаку очень серьезным образом, дорогие друзья. А решающими будут сентябрь-октябрь месяц и уничтожение Крымского моста. Так, а словянск что? Мы сможем а, его в а, это моя мысль. А, понимаете, этот это, это Джейк Салливан нам не дает оружие вообще. Понимаете, даже нам в 60... 1 миллиард долларов они там выделили, это 20 апреля было, и тогда еще говорил, что Украину спасут все-таки Белая Луна в апреле месяце в соединении с Ураном, с Марсом, mm -hmm. все это соединилось, и мы должны спастись. Но эта тварь нам не выделяет оружие, понимаете. У нас пока из 60 миллиардов долларов выделено только 4 миллиарда, дорогие mm -hmm. И нам не предоставляет этого оружия, чтобы мы хотя бы имели возможность отбиться от Российской Федерации, понимаете, в полной Извините меня за столь федеративное отношение к этой республике. Но это Московия. Поэтому план, объясняю вам план, значит, Джейка Салливана, чтобы не дать оружие Украине ровно столько, чтобы Российская Федерация вошла в Краматорск, Славянск, и полностью зачистила все государственные, вернее административные границы Донецкой и Луганской области. Понимаете, в чем дело? Вот этот великий шахматист, который там сидит э, э, в Вашингтоне, вот чего он добивается? Почему нет поставки оружия в Украину? Куда? Шкудасы чутые. И... Он закончился, дорогие друзья. Все объявила Камала Харрис не будет. А смотрите, точно кто не будет в Америке теперь. Джейка Соливана, советника по национальной безопасности Америки, точно не будет после 20 января. Все, да. И не будет Блинкина. Uh -huh. Это уже 100% известно. Блинкин такой же, как и Джейк Соливан. Просто он как бы хоть и Киевлянин там в третьем поколении или в четвертом там дедушка у него из Киева. Он как бы пытался, но он видите, но ну, нету воли человека тоже. Все в своих руках держал Соливан. Но все, его карьера закончилась. Поэтому, дорогие друзья, связывайте вот эти ситуации. Когда Америка объявила, что Джейк Салливан закончился, мы пошли в Курскую область. Как вы думаете, случайное ли это? Или это закономерность? Совпадение? Не думаю. Как Це точно. Власне, мы ж бачили цей грандіозний проліт F-16-х, чули официальную заяву від Володимира Зеленського. Маємо нарешті американські винищувачі в Україні, які стали на захист нашого неба. Власне, через це і на Росії трошечки вони стривожились, як то кажуть, дуже бідкаються і починають атаку за F-16. Зокрема, чомусь їм дуже хочеться полювати на Васильків, що в Київській області, бо саме там вони вважають, що базуються f 16 тому моє питання стосовно Київської області цього тижня. Чи очікувати нам атаки масштабної? Чи будуть вони бити ракетами по аеродромам? Чи може по ще якимось будівлям в них є якийсь інший план? Ну, вони сильно бути в Стрібісомічтожить там і що, все касається на Київщині, да? звісно, це і Васильковський район. Они уже начинают думать, что наши f 16 на Бориспольском направлении и где-нибудь в Броварах, где они там, пытались ударить mm -hmm. вообще. Там вообще никаких аэродромов нет вообще. Это очень странно. И, конечно, будут бить по южным регионам, там, где Одесса, Херсон, Николаев, Измаил, Болград. То есть тоже в этом направлении будут работать. По крайней мере, такая тенденция хмельничена очень небезопасна в этом плане. Львовская а, область тоже вот могут быть да, бы, такие ситуации. Но а вы же понимаете, что они до сих пор не знают, где у нас подземные аэродрома для F 16 й созданы. А действительно такая... Даже я вам не могу сказать, где это происходит. И не треба. Я знаю, но вам не скажу вообще. Не треба, не треба. Запрещенная информация, нельзя, чтобы брат ни в коем случае не догадывался. Но я вам хочу сказать, что даже такой есть аэродром под Харьковом. Под землей. Вот так. Я могу обмолк, а, немножко так сказать. Да, теперь наши F-16 могут вылетать прямо на фронт, избивать эти кабы, там, и, которые летят на Харьковщину, уничтожают близлежащие города. Вот недавно по, там, на Дергачи в очередном раз они там что-то ударили вообще. Но, а видите, политика Джейка Салливана заканчивается, никаких 10 самолетов не будет. Придет новая власть, дорогие друзья, нам дадут хотя бы 200. Понимаете, 150 это необходимая как бы ситуация, чтобы мы выиграли войну. Mm -hmm. да? 200 мы точно победим и захватим Крым. Понимаете, очень важна арифметика, математика, геометрия. 10 самолетов нам ничего не дают. 10 самолетов дают как бы понятие, а смогут ли они долго просуществовать в украинском пространстве, не позбивают ли или их. Почему такая охота за украинскими самолетами? Там очень большая премия, если кто-то собьет их. Вот поэтому. Но сейчас как бы нам дают размиточную ситуацию. Это опять же политика Джейка Саливана, который закончился, дорогие друзья. И я уверен, что в следующем году, если нас не принудят пойти на политическую капитуляцию и перемирие, а это может только случиться, дорогие друзья, если победит Дональд Трамп. Вот. Вот вы должны понимать, если побеждает Дональд Трамп, война действительно сразу закончится. Но, дорогие друзья, капитуляция Украины. Вот. Вы же можете себе представить, Дональд Трамп высказался на этой неделе, что он заставит Зеленского встречаться с полутрупом, вернее, с этим, с двойником Владимира Путина, понимаете? Mm -hmm. Даже сам настоящий Путин или нет, потому что Путин все время меняется. То вот он вы же понимаете, когда вот он выходил, значит, день военно-морских сил Российской Федерации, вдруг у него живот появился, что-то он опять стал выглядеть моложе. Знаете, раньше был Путин как бы без живота, а тут какой-то живот. Слушайте, смутные сомнения мне всегда начинают владеть как бы, мною. И я каждый раз, когда смотрю это, Иван Васильевич меняет профессию, у меня какие-то смутные сомнения. А это не является короля... царем Российской Федерации самозванец, понимаете? Вот каждый раз у меня такие смутные сомнения. Хочу запитати у вас е, про запорізький напрямок. Ми трошечки про нього поговорили, але про гуляйполе і можливо окупацію саме цього населеного пункту, тому що е, расисти на жаль не зупиняються е, і на жаль тиснуть, чи залишиться гуляйполе українським е, або ж очікувати нам такого ревностного наступу з боку росіянців на запорізькому напрямку. Ну, могу вас вот в этом плане всех обнадежить. В Леополе мы точно не сдадим. И даже вот Уледар, куда и главная цель, мы тоже не сдадим. Это на грани Донецкая и Запорусская область. Mm -hmm. все войска будут перебрасываться в курском направлении, дорогие друзья. <свят> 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 Оно, <Добрых Sylar> <свят> и паракидается. Да, максимум, чего они могут взять вот, в ближайшее время. Дорогие друзья, Тореск. К сожалению, дорогие друзья, это... Нью-Йорк, ну это все, все, что они могут. Да. Вот. Я даже уверен, что они не возьмут ни часа в хотя они там уже э, захопыли этот э, плацдарм на левом берегу этой реки, да, как mm -hmm. там находится. Но они сейчас все будут перебрасывать в Россию. И я вам хочу сказать одно. Если Украина возьмет Курск, война действительно будет закончена, но на условиях Украины. А если мы еще и уничтожим Крымский мост в октябре месяце и сделаем так, что неожиданные будут прорывы, ну все, там может посыпаться абсолютно фронт. Ну и самая главная, дорогие друзья, ситуация, они нас сдерживали какими-то в Курской области, значит, первым дивизионом каких-то там срочников, да. А потом второй какой-то у них там чего-то был, кадыровцы, которые убежали, понимаете, mm -hmm. там отряда, кадыровцы сбежали там. А третьего, третьей линии там нет, дорогие друзья. Просто так, мы так. спокойно на курс. Дорогие друзья, дай Бог, чтобы это сбылось. Там просто вообще никого нет. Просто берем курс и все. Дай Боже, дай Боже, чтобы это сталося, это еще и, как -то и Тому дунатому Поэтому донатим, верим и молимся за наших э, оборонцев. А... а Курск, кто? Курск и Белгород это украинские земли. Просто у нас отхапали еще а, значит, в разделе да, да в семнадцатый год там какая то гражданская война. И там все да, вот вы даже если посмотрите, как там называется населенные пункты, да, они все там на украинской моде. А, слухайте, от через таку безвихідь, яку мають росіяни, чи можуть вони створити якусь надзвичайну ситуацію на запорізькій атомній електростанції? Чи знаєте, як вабанк піти? Чи можуть вони нашкодити там ще більше ніж нашкодили вже і влаштувати якусь катастрофу? Це потрібно пройти час, це потрібно хоча б підготуватися, про 2-3 тижні. Ну і ви ж що сьогодні відбувається ставки в Москве, так, так. они наконец-таки СВУ, говорить, что это не СВУ, а наконец-таки начнется война. Mm -hmm. Да, у них so, два выхода, так, война, так, або война, мы... або ядерное сброя. Курск... Да, мы когда войдем в Курск, наконец-таки наконец они дозреют. Дорогие друзья, объясняю вам ситуацию обмена между Соливаном и этими ублюдками, да, убийцами с киллерами там, да, Красников, да, вот этот э, чувак, который работал всегда киллером и работал на мафию Петербурга, кооператив, э, значит, Озеро, или как он там называется, у них договоренность, пока есть Соливан, если это администрация, ядерных ударов не будет. Они просто как бы заклались об асфальт хотя Ну что вот, то есть применение агрессии ядерного оружия не будет, потому что, ну, видите, нам запретили даже бить по их самолетам, бить по двойнику Владимира Путина сейчас на этом параде в Петербурге. У них есть некая такая договоренность о капитуляции сдачи Украины. Ну, Сальван заканчивается, но там самый главный пункт нет никакого применения ядерного оружия. Поэтому я уверен, что не пойдут они на это. Ну а хотя бы по той причине, ну что они сделают? Ну применят тактическое ядерное оружие, пострадают. Что россияне, да, или эти ублюдки, московиты, в ровно с такой же степени, как и наши прекрасные защитники нашего Отечества. Ну а если не приведут применение тактического ядерного оружия в Курской области, ну, дорогие друзья, это вообще будет смешно. Абсолютно. Ну, а куда они могут направить это ядерное оружие? Куда они применят это все? Ну, применят, ну, слушайте, э, наша армия, она в рассыпной, как бы, находится. Нету, как бы, того, чтобы мы где-то в каком-то месте концентрированно находимся, да. Ну, и самое главное, когда они применят тактическое ядерное оружие, то там агавки полетят на Москву. Ну, что ж таки, будем надеяться, что да? ядерную загрозы мы уменемо. Нам прекрасно, если они наконец-таки дозреют применить тактическое ядерное оружие. Вот как они только его применят, все абсолютно договоренности о капитуляции Украины между Западом, Соливаном и Российской Федерацией закончатся. Самый этот момент. Просто Запад действительно будет вынужден войти в эту войну. И наконец-таки НАТО скажет, да, все-таки мы находимся в этой войне. Мы ждем этого. Я... Видите, Не можна такою говорити, що вот, нужно, щоб росіяни і діблюдки з Москви Если тактичне это сделают, Це быстро закончится война, побіг України. От, власне, про ще не перемогу, а захоплення Криму. Ми з вами говорили про те, що його візьмуть в кільце, там будуть росіяни, але зовні будуть вже українські війська і Кримський міст в жовтні місяці. Вже може перестати існувати загалом. В 2024 році український півострів повернеться у владу Української держави. Чи все ж таки це трошечки затягнеться на 2025 Дело все в тому, що в 2024 году нам главна ся свої позиції з діли так, щоб врага поставить якби перед фактом. Я угу. б выразился, но YouTube не, не очень любит, чтобы я выражался. Но, да, у нас ждет март месяц следующего года. Март, апрель, май, да, вообще весна. Вообще все перевороты в Российской Федерации случаются либо в марте, либо в октябре, ноябре месяце. Да, там, февральская революция, то есть февраль, март. Октябрь-ноябрь. И я жду, что именно в этот момент, и так звезды складываются, что будет все-таки в Москве переворот, и к власти придет совершенно другая клика. Я по-другому там назвать уже не могу. И мафиозная клика Владимира Путина, этого озера. Значит, все понимать, откуда происходит вся эта ситуация. Эти все, все эти красники, бандиты, вот эти все ублюдки абсолютнейшие они отойдут от власти в 2025 году, я в этом абсолютно уверен. Произойдет все равно переворот в Российской Федерации, а начнется он, дорогие друзья, с обвала рубля, с пустых полок, ну и с того непотребства, которое было при Горбачеве. Кто, кто еще тогда жил, некоторые не жили, наверное, наши ведущие, может, только родилась. Еще не родилась. Но кто еще помнит, да, или мои родители говорили мне, да, что это самое было ужасное время, что нужно было за сахаром ходить с утра где-то в 6 утра выходить, чтобы хоть килограмм тебе на руки дали вообще. Вот, карточная система, абсолютно инфляция абсолютно ну, сложно. Короче, холодильник победит телевизор в 2025 году. А нам самое главное выдержать эту ситуацию, это понимает и Владимир Зеленский, да, который не сдается все, и он смотрит сквозь очки, розовые очки администрации Джо Байдена и Джейка Салливана, что надо какие-то мирные переговоры. Он говорит, все, мы все делаем для мирных переговоров. Вы же понимаете, что Зеленский все это делает Казуха абсолютная. Да. Мы ждем ну, в 2025 году, именно там Украина победит, когда начнется абсолютный обвал экономики в Российской Федерации. Смотрите, на ретроградном Меркурии сейчас прошла, произошла коррекция рынков в мире, обрушился биткоин, снизилась нефть, и такая тенденция будет в 2025 году. Короче, когда нефть будет стоить там 50-60 Значит, долларов за баррель, ну, Российская Федерация будет вынуждена закончить эту войну и вывести самое главное, свои войска из, из всех республик, которые они придумали. Запорожская, Херсонская, угу. Донецкая, Украинская. Крым может остаться под вопросом, но все равно каким-то образом значит, политическим в 2029 году он будет передан в состав Украины. И вообще Uh, у меня, знаете, uh, самый такой оптимистический прогноз. Uh, я делаю эти прогнозы. Кто еще не сделал у меня натальную карту годовой солян, ссылочка под описанием этого видео. Заходите на мой сайт вопрос.com.ua. По вайберу, по ватсапу всегда у меня все можно заказать. Я очень легко доступен. Так вот, uh, моя розовая мечта, и как бы все звезды складываются, что в 2030 году Украина будет в полном своем составе вместе З Кримом і в 1 января навають євросоюз і в НАТО. дай Боже, дай Боже, хочемо в це вірити, і хай так і буде. А ще трохи про F-16 у Вас хочу запитати. Ми говорили з вами про цифру в 150 200 винищувачів. На жаль, прямо зараз ми її не маємо. Про те, чи змінять. F-16 саме зараз, і чи стануть вони таким собі переломним моментом в війні, навіть в тій кількості, в якій вони зараз у нас є. Звісно, немає конкретної інформації про кількість, але в тій кількості, які є, чи зможуть вони зараз щось змінити? Ну нас питаються наші союзники, кото визбавляємо уходящим Джейком Саліваном, дав сьогодні шість десятків максимум 80 сіть Знаете, 8 самолетов мы просто закроем небом. Uh -huh. Это тоже хорошо. Но они нам собираются это сделать в течение двух-трех лет. Uh -huh. Жаба, опять же, неизвестно, сколько у нас останется к этому времени самолетов, не подобьют наши самолеты Это 16 да? Слушайте, нам для победы нужно 200 самолетов, 150, чтобы уверенно себя чувствовать и тоже победить. 80 самолетов это отбиться. 6-10 это демонстрация того, что они просто у нас есть. Вот то, что сейчас 10 самолетов, там они нам говорят, хотя какая-то тоже странная цифра. Не может быть 10 самолетов. Либо 6, либо 12, либо 18. Там как бы, критерии идут, как бы вот, по натовским стандартам, это обман, 10 не может быть. Либо 12, либо 6. Ну, mm -hmm. а, понимаем, что мы скрываем ситуацию. Может быть, у нас их и больше сейчас. Никто не знает, там, тем более, во всех районах это видно. Ну максим, максимальная планку ставят 80, но это всего лишь отбиваться, чтобы пойти в контрнаступление и уничтожить врага, Нам нужно как минимум 150 самолетов. Да? И как сказал Зеленский, по-моему, сказал 126, да? что-то такое. То есть, ну это как бы тот критерий, с которого можно стартовать и действительно забирать все свои территории, которые только есть в позиции силы. Ну вы же понимаете, Джейк Салливан нам ничего не дал, он заканчивается. Mm -hmm. Его срок остался всего лишь до 20 января, меньше, чем полгода, дорогие друзья. Мы будем терпеть вот такое отношение к Украине, не до поставку оружия, пипеточная, пипеточная ситуация ровно до 20 января. Потому что уходит Джейк Соливан и уходит Блинкер. Все, они закончились. Якби гарної їм дороги хочеться сказати. Дякуємо за все, що зробили. А, а може не дуже <сіст> привіт дуже Бальшої з большої дороги, щоб всі твої текі бабки, які ти получаєш із Москви, згоріли у тебе в банках. Підтримую. Дякую, влади, вам за цю розмову за ваші, так би мовити, астрологічні прогнози. Від вас, друзі, дуже сильно чекаємо в коментарів під випуском. Не забувайте підписуватися на наш канал та наші соцмережі, так само на. Всі соцмережі та канал і сайт влади вони будуть в описі, і тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. Попереду дуже багато цікавого. І звісно, що бережіть себе та донайте на ЗСУ. Па-па!